Кулич Корнер. Кулич Корнер – это угол на пересечении банков, сечении Бикон-стрит и Гарвард-стрит. Дело приближается к ночной поре, темнота городской стеной стоит. Но оказывается, не угол, а углы все четыре подпирают остановку трам. Две аптеки, банк, и по утрам место, где народ над рельсами гудит. Две аптеки, трамвай и все, что соединяет быт, работу, семью, оплетает ночь, как волосье, оплетают травы, чтобы за семью, лестничными клетками, литейной где, забежать на часик, а потом к воде, от моста Литейного рукой подать кресты, за какой из четырех свернуть на ты. Ног секущих линий бильярд, фонарь, осыпает лилия золотую галь. Аэродром. За снежными холмами раскинулись дома. Слетать мне надо к маме. Ну а вокруг зима, вокруг гудят морозы, аэродром закрыт, кладбищенские розы, мой самолет зарыт, по горло, по пропеллер, по выхлопу в снегу, слетать мне надо к маме, а я вот не могу, ну разве что как некто по ледяным волнам шагать, покуда вектор удачи служит нам. Бульвар. Негр в белой кепке, красных подтяжках и красной рубашке торгует газетами фонд бездомной бродяжки, которая спит на бульварной скамейке, святая семейка, а вместо младенца кудрявый щеночек мечтает, что сладкий кусочек подкинут ему три добрых волхва, от этих мечтаний кругом идет голова. В баре аэропорта. В баре аэропорта. Самолет рисует белым дымом на синем небе с белым дымом след. Ну скажи ты мне, а нахрена дал я верности слепой обет? И не лучше ли зарулить с другой и отправиться на аэродром, где дубовый бар торчит дугой, где закажем два Манхэттена под гром, рев и грохот боевых машин, греческих коней смелей со мной. Заправляйте поскорей бензин. Улетаю с кем-то, не с тобой. Но два Манхэттена, бармен, добавь к тем, что выпиты на брудершафт. Ну, пожалуйста, не плачь, не плачь. И не кутай плечи в мамин шарф. Так. Воспоминания о Восточной Сибири. Как-то все накатилось, пожухло, поизносилось, приобрело очертания чахлого ельника, который я видел на сопках Восточной Сибири. Покачаешь, и падает хилое деревце, хлипкое, как бы назло животворному зову природы, желанию, чтоб любовались, любили. Там причина гнездилась в таинственной мерзлоте,
в отчуждении вечном едва затеплившейся жизни. Ну а здесь и морозы не те, и широты не те, и другая страна не в пример нашей милой отчизны. Или возраст берет за грудки и ведет под усы, в лес куда по дрова, по грибы, за малиной сладчайшей больше не ходят, где в подушки пуховые упакованы наши горбы, где гробы по земле громыхают и души в небесной глуши хороводят. Перед прозой. Перед прозой грозой разыгрался зигзагами стих. Я погашен тобой, как весеннее облако тих. Я погашен тобой, как осенняя роща дождем. Ошарашен тобой, как закатом морской окоем. Соревнуется с яхтами парус на парус притык. Прочертили беспечную радугу, не по порядку, разложившийся спектром, которому ветра язык предписал паруса подписать, как плесунье в присядку. Я тебя различал в этом вихре стрекочущих ног, как влюбленный борей различает хореи и ямбы, суховеи пустыни и мамонта северных ног на вишневой земле, оставляющих кляксы и блямбы. И пока я погашенный стих раздувал и лучил, умолял затеплиться хоть какой-нибудь искорки жалкой, по осколкам посуды ты прошла ниоткуда, босая, и бросив ключи на кухонную стойку, принялась разгружать пересуды. Когда вам надоест, пожалуйста, скажите. Я не хочу злоупотреблять вашим вниманием. Это действительно стихи, где каждое слово в строчке перебрасывается звуками и значением соседними строчками, с другими стихами. Это как бы одно большое стихотворение. Дикие индейки в Бостоне. Куда девались дикие индейки? Они бродили в роще по утрам. Меня терзали дивные индейки с вполне реальной мыслью пополам. Я понимал, что подступала осень, и я к зиме беспечной, бесплодной не готов, и что обманчиво безоблачная просень, все больше голых веток без листов. Я был среди двоих-троих по кругу, ходивших также с задранными ввысь безумными глазами, и подругу мог даже выбрать, коль не поленись, остановись с приятной полушуткой, птиц страусоподобных похвали за то, что им тепло без полушубков, что греет жар заботливой земли, укутанной листвой, а после свистом, а после снегом, засыпавшим плетеное гнездо. Но собеседницы мои тянулись следом за тем, кто не дошел в мечтаниях до таких, как мне придумалось, миражных картин, в которых с горем пополам смешались и находки, и пропажи, веселье со слезою пополам. Но так недалеко до Исаковских, Твардовских, Матусовских добрести. Был день осенний, бостонский, таковский, что я не знал, в какую даль брести. Дирижабль в облаках. Я увидел, как в небе летит дирижабль, раздвигая тела облаков, и не жизни,
ни слова, ни денег не жаль, чтобы изведать, кто ты таков. А для этого надо по небу проплыть, раздвигая слова и тела. Что там прежняя удаль, барочная прыть, если врет круговая пила, если врет и поет, что закончился срок, что навек телогрейку долой, что как шагай напевай, и с тобою сурок тянет детской ладошкой домой. Подожди, дирижабль, мой небесный магнит, мне во след за тобой не поспеть, а земная тропинка зовет и манит, и тишком напевает про смерть. Сдвинутый мир. Роща двинулась на асфальт, рельсы съехали в чарс реку, синагога, сдвинув кипу, минаретом играет в бейсбол, кулич корнер, разинув рот, шлет машины за поворот. Президент идет на восток, мусульманский заткнуть роток. И Говорков невозможно путь, президент торит звездный путь. Роща двинулась на асфальт, рельсы съехали в Чарльз-реку. Новый путь, да старая фальшь, дайте въехать броневику, дайте влезть поближе к броне витой башни и руку поднять, чтоб ему, ей, тебе и мне президентскую правду понять, вся загадка которой в том, кто придет, когда мы уйдем.